Единственный нюанс, который имеет противоречие в опции притока воздуха извне, это то, что воздух, который будет поступать на горение к колоснику, будет не прогретым, а холодным. А всем известно, что чем выше температура вступаемых в реакцию, то есть в процесс горения ингредиентов, тем лучше происходит этот процесс, тем чище само горение. Поэтому только этот момент является противоречием для притока воздуха извне. Особенно, когда у нас зима, холодный сезон, минусовой температуре, там, допустим, с улицы подтягивается холодный воздух, горение будет менее эффективным. Но я думаю, что вы это не заметите и не обратите внимания на это.